Nesse não Сину, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї і Самарії, аж до краю землі. Сказавши Це, Він вознісся перед їхніми очима, і хмара взяла Його з очей їхніх, і коли вони дивилися на небо під час Вознесіння Його. Раптом перед ними стали два мужі в білому одязі і сказали мужі галілейські, чого ви стоїте і дивитесь на небо. Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили його, коли Він сходив на небо. Тоді вони повернулися до Єрусалима з гори, що зветься Елеон і знаходиться поблизу Єрусалима на відстані суботнього путі. Алілуя, Аллилуйя, Аллилуйя. во время Оно воскрес Иисус от мертвых, став посреди ученик своих и глагола им «Мир вам!» Убоявшийся же и пристрашней бейше мяку дух видяще, и речей им все смущение сте, и по что входят в сердца ваша, видите, русы мои, нози зимы яко сам аз есть мы. Осяжите меня, видите, я коду плоти осени имать, яко же меня видите имуща, и сере показа им рузы и нози, Еще же и верующим им от радости, еще не верующим им от радости и чудящимся рече им и мати. что снег на зде, а не же даже ему рыбы печены часть, и отепчел пчел сот, и взем пред ними еде, рече же им все суть словеса, я же глаголов к вам, а часы с вами, яко подобает скончатися всем, написанным в законе Моисееве, пророце и псалме ко мне, тогда да отверзим ум разумейте писания писание и рече има. яко так описано есть, и так о подобает пострадать и Христу, и воскреснуть от мертвых в третий день, и проповедатися во имя Его покаяния и отпущению грехов во всех языцах, начинших от Иерусалима, вы же исте свидетели сим и сейчас после обетования на вы, вы же сидите в ограде Иерусалимсте, донде же о силы свыше, извежи их вон до Вифании, и воздвигрутся свои благослови их, и вы всегда благословлящий их, отступи от них и возношавшися на небо, и те поклонишься ему и возвратишься в Иерусалим, с радостью великую и беку выну в церкви хваляще и благословяще Бога. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Поздравляю вас с праздником Вознесения Господнего. О Вознесении в Святом Евангелии сказано очень мало что Господь собрал учеников своих в Вифанию, благословил их, и когда благословлял, начал возноситься на небо. А ученики поклонились Ему, и когда уже перестали видеть Спасителя, вернулись в Иерусалим с радостью великой. Поэтому Вознесение – это не печальный праздник, потому что Господь оставил учеников, а радостный. Радостные в том смысле, что Господь восходит на небеса и дает ученикам обетование Святого Духа, обетование, что они поймут всю ту глубину проповеди Спасителя через приятие на себя Святого Духа, что совершится через несколько дней, в день Пятидесятницы в Сионской горнице. И тогда апостолы станут не просто последователями Христовыми, а священнослужителями, которые смогут совершать священное действие. Но пока они радуются. Радуются тому, что вознесся Господь. И уже в Духе Святом мы с вами понимаем, почему их сердце радовалось. Дух Святой открыл нам, и мы теперь понимаем, что через вознесение... Господь нашу человеческую плоть возносит на небеса. То есть Господь, Человеколюбивый, принимает нашу человеческую природу и душу и тело от Пресвятой Богородицы в день зачатия, через Рождество, общественное служение проповедь, через смер распятие и смерть, через воскресение возносит эту нашу человеческую плоть на небеса и садится одесную Бога Отца и встает ходатай, един ходатай пред Богом за человеки, человек Иисус Христос. То есть теперь Господь, смотря на своего Сына, видит в нем не только божественную часть, а ту часть человеческую, ту человеческую природу, которую Иисус Христос вознес на небеса. Поэтому наша человеческая природа на небеса. И за нас, всех человеков, которые однажды, так же, как и Христос, вознесемся на небеса и надеемся, что наследуем ту... Благодатную участь быть вместе с Богом в Царстве Небесном. Так вот, за это ходатайствует Христос Спаситель. Он един ходатай. Ходатай перед Богом за всех людей. Потому что и Сам является Человеком Христос. Един ходатай перед Богом за человеки. Человек Иисус Христос. Если более... Обширно сказать, это Бог, а человек, то есть и Бог, и человек одновременно. Поэтому и апостолы, не понимая еще до конца умом, они все равно радовались. Радовались тому, что совершается величайшее чудо. Чудо вознесения человеческой природы на небеса. Для чего приходил Господь? Чтобы открыть нам Царство Небесное, открыть для нас небеса именно с вознесением небеса для нас уже открыты. Поэтому Христос вознесся на небеса, но в апостольском чтении мы слышали из книги деяний, написанных тем же Лукою, что тем же самым образом Христос, как и вознесся, таким же образом и придет. Поэтому сегодня мы, взирая на небеса, ожидаем второго пришествия. Сам Новый Завет заканчивается книга Откровения словами «Ей гряди Господи». То есть начало первого века апостольского люди уже ожидали второго пришествия Христа. И мы также продолжаем ожидать пришествия Христа. И вместе с апостолом Иоанном Богословом, с Откровения повторяем слова «Ей гряди Господи». Мы ожидаем второго пришествия по мере возможности готовимся к нему, чтобы занять ту правую часть, где будет радость и Царство Небесное, а не там, где будет плач и скрежет зубов. Второе пришествие будет ознаменовано видением на небесах знамени Христа Спасителя, а это знамение, знамени нашего спасения – это крест. Поэтому на храмах Всегда на высоте стоит крест. Крест как напоминание о том, что когда ты смотришь вверх, смотришь на небо, ты должен увидеть то самое главное знамение. Но пока его нет, кресты нам напоминают о том, что Господь придет. Он вознесся и таким же образом вернется обратно к нам. Во всей своей славе, со всеми своими ангелами и сотворит суд справедливый, но для нас страшный. Сегодняшний праздник Вознесения – это праздник, когда мы вновь и вновь подносим свои сердца вверх. И вот за литургией священник произносит слова «Горе имеем сердца». То есть не только взоры свои поднимаем вверх, но и сердца. сердца. Сердце это образ чувств, то есть все свои чувства мы поднимаем в небеса, поднимаем туда, куда мы стремимся, потому что наша природа человеческая уже там через Вознесение Христова, и мы стремимся и разумом, и чувствами, и всей своей человеческой волей. Поэтому Вознесение – это завершение того домостроительства спасения, что касается Христа. Но когда Он посел на небесах, Он упросил от Бога Отца, чтобы Он послал Святого Духа, который и животворит здесь на земле. И все, что совершается в церкви, совершается Духом Святым. С момента того, как сошел Дух Святый, апостолы начали совершать священодействие, и через их апостольские руки, так и сейчас через руки епископов и священников, действует Святой Дух. То есть не священник или епископ совершает какое-то священодействие, а Дух Святой через этого грешного человека действует здесь на земле. Но не было бы вознесения, не было бы сошествия Святого Духа. Поэтому это великий праздник. Но самое главное чудо, я повторюсь, что наша человеческая природа вознесена на небеса. Если вот так по-простому сказать, то Бог всемогущий, вездесущий, святой, который находится на небе, спускается сюда к нам, людям, на землю, принимает нашу поврежденную греховную человеческую природу через страдания исправляет ее и поднимает на небеса. То есть Господь спускается с неба, принимает нашу человеческую природу и возносит ее на небеса. И в том-то и радость, что наша природа не чужда Богу. Мы не чужды Богу и место наше на небеси. А так как у нас есть теперь с момента вознесения ходатай, то Он ходатайствует перед Богом за все наши грехи, за все наши немощи, за все наши несовершенства, потому что Он наш ходатай. В Нем наша человеческая природа, и Он просит Бога Отца о помиловании нас, чтобы все мы были одно. Как Отец и Сын одно, так и чтобы мы все были в Боге одно. И в этом сегодняшнее празднование, что мы стремимся на небесах где наше Отечество, чтобы быть в единстве с нашим Богом и Отцом. С праздником вас! Всем и давайте дальше, едиными устами, единым сердцем продолжим нашу молитву и радость, которая была у апостолов при Вознесении. Рецессия все души, всего помышления нашего, рецессия.

Апостолов, чтобы сердце действительно ощущало ту сегодня сегодняшнюю благодать и радость. И вот уже мы с вами вспоминаем эту радость год взирая на купол с крестом, который год назад мы установили на нашем храме. Если помните, приезжал владыка, до службы мы осветили, подняли, и всегда, когда идешь в храм, уже издалека видно что крест осеняет пространство и показывает нам путь. Путь куда? В небо. Путь вверх, и горе, туда, к Богу. Также вспоминаем и те силу креста после освящения, те события, которые были вечером после освящения и так далее. Это еще раз утверждает нас в любви и в силе Христа Господня. Крест это красота церкви, крест это демонов, язва, а ангелов и нас людей радость. Поэтому сегодня, взирая на крест, над любым храмом, мы вспоминаем о том, что перед пришествием Христа будет знамение Христова. Перед вторым пришествием будет явление Его знамения, знамение Христа. И все люди увидят этот крест как символ нашего спасения. Ну а пока мы взираем на крест в руках, священниках, на крест, который у нас на груди, и везде у нас крестики. И вот крест напоминает нам о том, что мы спасены. И Господь вознесся и является Одесное Отца и ходатайствует за нас, за нас, людей. И в этом наше величие, в том наша радость, что мы дети Божьи. Еще раз вас с праздником и дай Бог, чтобы сердце действительно ощутило ту радость сегодняшнего события.